Комплексная проверка и оказание технической помощи первичным профсоюзным организациям. Какую работу они выполняют, справляются со всеми задачами и дальнейшие планы. Пополнение в рядах первичных профсоюзных организаций. Двухдневный обучающий семинар для впервые избранных председателей. В рубрике «Профответ» профсоюзные юристы ответят на любой вопрос сферы охраны труда, социального блока, пенсионного обеспечения и на другие вопросы. Профессионалист педагога. Каким же должен быть настоящий специалист? Что он должен уметь в общении с детьми? Какие подходы использовать и как заинтересовать ребенка в ходе урока? В соответствии с планом работы главными специалистами организационного отдела Рессовета проверилась деятельность представителей Рессовета в районах города Грозного и в муниципалитетах, изучая весь перечень необходимых документов в накопительных папках. Так, очередная проверка прошла и в Наурском муниципальном районе. По распоряжению председателя Чеченской республиканской организации Общероссийского профсоюза образования Гезелием Даутаном Хазировичем мы выезжаем в районные представительства нашей организации с целью проверки деятельности. Основное внимание мы уделяем о взаимодействии представителей в районах с коалиционными советами, работу с кураторами на местах, и, конечно же, дело производства. В настоящее время мы сегодня находимся в Наурском районе, в офисе представителя. В ходе этой проверки особое внимание обратили на работу районной профсоюзной организации по основным направлениям профсоюзной работы. Обозначены пути решения тех проблем, которые ранее здесь наблюдались. Также были обозначены и вопросы, которые предстоит решать в течение текущего года. Все то, что сегодня было сказано в ходе проверки, оно найдет, безусловно, в работе районной профсоюзной организации. Будут намечены пути решения этих вопросов в течение всего 2021 года, потому что эти задачи определены основным направлением нашей совместной работы с Общероссийским профсоюзом образования и районной профсоюзной организацией. Думаю, что я не ошибусь, если скажу, что все эти вопросы, безусловно, будут способствовать дальнейшему укреплению каждой первичной профсоюзной организации. На основании этого будет еще лучше работать и сама районная профсоюзная организация. Немалое внимание обратилось и на планирование работы, на выполнение плановых мероприятий, которые намечены районной профсоюзной организацией. Кроме того, даны рекомендации для поднятия работы районной профсоюзной организации на новый уровень в соответствии с теми требованиями, которые предъявляет и Республиканская профсоюзная организация, и Общероссийский профсоюз образования. Вся деятельность Наурской районной профсоюзной организации в 2020 году строилась в соответствии с рекомендациями Центрального совета Общероссийского профсоюза образования, плана работы Рессовета и мероприятий, которые вытекали из постановления Центрального совета. Текущий год, особенно первое полугодие, было необычайно сложным в связи с пандемией. И всем органам власти пришлось пересмотреть порядок посещения и ведения трудовой деятельности работников всех отраслей. Исключением не стала, конечно, и наша организация. И в период самоизоляции возникла необходимость приспособиться к новым реалиям. В районе была налажена видеосвязь через специальные платформы, рекомендованные вышестоящим органам профсоюза. В течение 3 месяцев самоизоляции не прекращалась помощь членам профсоюза ни в юридическом, ни в материальном, ни в моральном плане. Главная задача профсоюза и профсоюзных организаций состоит в том, чтобы защищать социально-трудовые права и профессиональные интересы кадров и финансовые укрепления профсоюза. Повышение профессионализма профсоюзных кадров, совершенствование информационной работы, мотивация профсоюзного членства, увеличение количества членов ФСПУ, оказание материальной помощи и, самое главное, это улучшение здоровья за счет возможности получения санаторно-курортных путевок на удобных условиях для членов профсоюза и других вопросов профсоюзной работы. Над совершенствованием этих и других направлений в профсоюзе будет работать Наурская районная профсоюзная организация в 2021 году.
В Доме профсоюзов прошел семинар для впервые избранных председателей первичных профсоюзных организаций, в ходе которого участники ознакомились с вопросами, как должно строиться социальное партнерство, правозащитной и организационной работы, информационная деятельность и охрана труда. Открыл семинар и приветствовал его участников председатель Чеченской республиканской организации Общероссийского профсоюза образования Даутхан Хизирович Герзелиев. Наша организация входит в общероссийскую структуру. То есть в каждом регионе, в каждой республике есть свой региональный профсоюз. У нас он называется республиканский. У нас своя структура немножечко. Значит, все эти организации входят и объединяют общее ядро, общероссийский профсоюз. Значит, недавно прошел съезд, буквально 1,5 месяца назад, даже менее, вторая часть съезда. К сожалению, из-за пандемии все это прошло на дистанционном уровне. Значит, прошел съезд. Там выбрана председателем Общероссийского профсоюза Меркулова Галина Ивановна. Она и раньше занимала эту должность несколько сроков подряд, и сейчас переизбрана тоже сроком на 5 лет. Значит, Общероссийским профсоюзом руководит коллегиальный орган, называется Центральный совет. Он находится в Москве, и там Меркулов, значит, и находится с аппаратом. Ну, одно из главных событий на съезде это было, значит, мы приняли устав в новой версии. То есть устав был, но с учетом времени, с учетом необходимости были внесены поправки. Ну, вам тоже коллеги расскажут, но в основном, скажу так, четко, ясно прописан регламент работы и обязанности председателя первичных профсоюзных организаций. В ходе своего выступления Даутхан Хизирович рассказал о структуре республиканской организации, о его роли и задачах, возлагаемых на председателя первичных профсоюзных организаций на местах. Обозначил, что основным документом, в котором прописываются вопросы взаимоотношений членов профсоюза и руководства организации, является коллективный договор. Также пояснил роль и задачи куратора уполномоченных первичных профсоюзных организаций. Сегодня республиканской организацией коллегами, значит, проведен семинар, обучающий семинар для вновь избранных председателей первичных профсоюзных организаций. Мы ежегодно проводим такие семинары для вновь избранных. К сожалению, движение профсоюзных кадров имеет тенденцию, когда председатель первички уже опытный, знает работу, знает коллектив, было бы хорошо, но у нас часто меняются председатели. Работа, она непроста, она сложная, когда коллектив доверяет свои трудовые интересы и отношения, значит, председателю, который должен выстраивать партнерство социальное с работодателем. Вот это иногда возникают какие-то проблемы. Значит, если педагог нагружен своей нагрузкой, ему сложно бывает вести общественную работу. Поэтому они меняются. И, естественно, у нас ежегодно вводятся, значит, детские сады новые, к большому счастью, значит, наши дети имеют возможность находиться, образовываться, значит, в садах, школы, естественно, ежегодно, поэтому там вновь избранный председатель первичных профсоюзных организаций. В продолжении семинара заведующий отделом профсоюзного обучения и мониторинга Рустам Мусаев провел тренинг на развитие коммуникативных навыков, сплочение группы, формирование конструктивных форм обучения. Мы первый семинар так кругозор проводим в целом, показываем, объясняем, какая структура, из чего состоит, и, конечно, основные обязанности председателя первичной организации. Естественно, еще раз я повторюсь, это постоянно, значит, контроль, значит, за теми социальными вопросами. Мы, кстати, провели 3 такие масштабные республиканские акции: диалог с учителем, диалог с преподавателем и диалог на стадии у нас завершения с педагогом дошкольных образовательных организаций, воспитателями, скажем так, как есть. Значит, в процессе на добровольной основе все педагоги прошли вот такой вот опрос, вот какие у них проблемы не только в образовательной организации и дома. Значит, мы эти вопросы решаем. Там и земельный участок, там и тротуар, чтобы мог человек подойти не в резиновых сапогах, а в чистоте войти в образовательную организацию. Там и, конечно, оснащение средствами обучения, там, конечно, желание побольше получить педагогическую нагрузку. Ну, естественно, там большой кругозор социальных вопросов, и мы их на своем уровне решаем и выходим на соответствующих
руководителей, кто, значит, управление образования, директора, заведующие, естественно, наши министры, которые, значит, работают. Все председатели первичных профсоюзных организаций в помощь получили методический материал. В двухдневном семинаре прошли обучение около 100 впервые избранных председателей первичных профсоюзных организаций. Правда ли, что изменился порядок прохождения аттестации педагогических работников по установлению квалификационных категорий? Порядок не изменился, он прежний, но изменились тестовые вопросы по содержанию и количеству. Если раньше их было 150 на первую и 300 на высшую категорию, то сейчас их 200 и 400 соответственно. Чтобы пройти тестирование на первую категорию, необходимо ответить правильно на 63 теста из предложенных 70 и на 72 из 80 на высшую. Все эти вопросы, а также кодификаторы по предметам размещены на официальном сайте Министерства образования и науки Чеченской Республики. Хочу также отметить, что Чеченская республиканская организация Общероссийского профсоюза образования проводит в районах семинары, обучающие к подготовке к прохождению тестирования на высшую и первую квалификационные категории. Цель семинаров – оказать практическую и методическую помощь претендентам. За более подробной информацией о месте и времени проведения данных семинаров необходимо обращаться к представителям профсоюза в районах. Их контакты вы найдете на нашей официальной страничке Instagram. Обязательно ли производить запись в трудовую книжку педагогического работника в связи с установлением ему квалификационной категории? Да, обязательно, потому что этого требует инструкция по заполнению трудовых книжек, утвержденная постановлением Министерства труда России от 10 октября 2003 года за номером 69. Я учитель высшей категории, что является основанием для применения повышающего коэффициента в размере 30% к моему должностному окладу. Однако доплату за проверку тетради и классное руководство мне рассчитываются исходя из минимального оклада, то есть до применения повышающего коэффициента. Так ли это должно происходить? Нет, это должно происходить не так. Применение повышающих коэффициентов к окладам образуют новые оклады, которые должны учитываться при начислении стимулирующих и компенсационных выплат. То есть ваши доплаты за проверку тетради и классное руководство должны исходить из вашего оклада уже с учетом его увеличения за счет повышающего коэффициента. Учитель в жизни каждого человека играет немалую роль, ведь именно он учит первым азам письменности и чтения. Именно с ним связаны самые трепетные воспоминания из школы. Но как же один учитель справляется с целым классом? Как каждому найти подход и как справиться с нагрузкой? Конечно же, для этого в первую очередь нужно любить свою работу и иметь крепкие нервы. Одним из таких фанатов своей работы является Айманя Радуева, заместитель директора по воспитательной работе, которая с малых лет посвятила свою жизнь именно сфере обучения. Годы работы в школе многому меня научили. Принимать детей такими, какие они есть, быть терпимее к ошибкам других, но требовательнее к себе. Я стараюсь организовать воспитательную работу таким образом, что дети могли проявить себя в полной мере, чтобы они могли развить в себе инициативу, креативность, творческие способности, веру в себя. Во всем я стараюсь найти творческий подход, а творчество начинается тогда, когда есть интерес к деятельности. С детьми мы проводим различные акции, мероприятия, участвуем в викторинах, олимпиадах, конкурсах. И в числе наших самых любимых мероприятий мне хотелось бы отметить мероприятие для детей с ОВЗ «От сердца к сердцу». К сожалению, в связи с последними событиями, в этом году мы не смогли провести данное мероприятие в стенах школы. Но мы решили не оставлять детей без внимания и организовали для них сразу две акции – 3 декабря и к Новому году. Также я являюсь председателем первичной профсоюзной организации и стараюсь уделить внимание каждому работнику школы. Стараюсь устроить для них небольшие сюрпризы в их профессиональные праздники. Так, например, мы отмечали День повара, День бухгалтера, принимали участие в акции «Профсоюзная открытка», приуроченной к 30-летию профсоюза образования. Конечно, как и в любой другой работе, есть минусы, но эти минусы перекрываются огромным количеством плюсов. И я благодарна Всевышнему за те мгновения,
когда мне удается пробудить лучшие качества в детях. Школу Аймани окончила по месту жительства. После поступила в педагогический институт, а ныне университет, по направлению специальная психология. В 2014 году по окончанию учебы, до того, как устроиться учителем, несколько лет пробовала себя и в роли психолога. А в школу Аймани устроилась в 2010 году учителем начальных классов и уже второй год занимает должность заместителя директора по воспитательной части. В должности заместителя директора по воспитательной работе я работаю уже второй год. И за это время я участвовала и в районных конкурсах, как я, так и мои воспитанники. Например, мои дети в этом году участвовали в конкурсе «Воспитать патриота» и заняли первое место в номинации «Танец». Я хочу развиваться в этой специальности, хочу развивать своих учащихся, учить их всему новому и учиться и самореализовываться и самой, так как для меня лично останавливаться на одном месте это скучно, это неинтересно, в какой-то работать в одной колее, наезженной колее, скажем так. Мне всегда хочется попробовать себя в новом, участвовать в каких-то различных новых конкурсах, творческих проектах. Например, в данный момент я готовлюсь к участию в конкурсе и готовлю методическую разработку по организации духовно-нравственного воспитания. Несмотря на занятость в должности заместителя директора, Аймани находит время и для творчества. Из обычной бумаги и лоскутков ткани делать необычные поделки – ее хобби. Этому она обучает еще и своих учеников. Такие поделки служат украшением школы, подарками для гостей и ключом к победе в различных конкурсах. Так, вы знаете, 22 января в нашей школе пройдет семинар районный. И наша с вами задача подготовить вот такие вот цветы в память о нашей школе. Сделать их легко, пользоваться клеевым пистолетом вы умеете. Так, детали все я вам объясню. Задача ясна наша? Да. Аймани участвовала во многих конкурсах и мероприятиях, где занимала призовые места. Это видно по ее многочисленным наградам. Так, Аймани стала победителем в республиканском конкурсе «Лучший коллективный договор-2017», серебряным призером в конкурсе «Воспитать человека», бронзовым призером в республиканском конкурсе молодых педагогов и так далее. Об Аймани Зияевне говорить мне совсем не сложно. Слова сами бегут на язык. Знаю я ее с детства. Это моя бывшая ученица. В школе она училась прилежно и все делала на 5. Была отличницей круглой. Так и продолжает наша Аймани выполнять свою работу на 5. В нашей школе она курирует воспитательную работу и также является председателем профсоюзной первичной организации. Аймани всю работу делает, как я вам уже говорила, на 5. Это очень креативный, мобильный человек. Все мероприятия, все возложенное на нее, она проводит только на высоком уровне. В школе мероприятия очень интересные, содержательные, насыщенные. А вот что она творит на уроках технологии, чудеса прям, такие интересные поделки делает. Вот такая у нас Аймани Зияевна. Это душа компании, мы все ее очень любим. Аймани очень добрый, очень отзывчивый человек, всегда готова прийти на помощь человеку, который нуждается в ней. Я очень горжусь, что в моем коллективе работает такой мобильный, такой креативный, такой замечательный, прекрасный человек. Мы любим нашу Аймани. Профессия учителя – это трудоемкая, сложная работа, требующая много времени и сил. Педагог – это отчасти и психолог, и воспитатель, и просто человек, от которого зависят наши дальнейшие знания. Так давайте скажем спасибо всем нашим учителям за время и силы, потраченные на нас, и за те знания, которые они нам дали.